Мой доклад посвящен реально существующему в живой природе явлению, информация о котором замалчивается. К сожалению, наше общество, мало зная об этом, ведет себя так, как будто бы данного явления не существует. И серьезно расплачивается за это болезнями, деградацией, сокращением населения. Но незнание законов природы ведь не изменяет того, как они действуют. Ведь законам природы все равно, знает ли о них человек или нет. А вот человеку не должно быть все равно, так как за каждое свое действие человек несет полную ответственность. А теперь давайте перейдем к сути вопроса. Речь пойдет о телегонии. Телегония — это такое явление, которое заключается в том, что каждый половой партнер девушки оставляет на ней свой отпечаток, закладывает свой генотип в ее будущих детях. Но решающее влияние на все потомство женщины оказывает первый в ее жизни мужчина. Именно он, нарушивший девственность, закладывает генофонд потомства женщины, вне зависимости от того, от кого и когда она будет рожать своих детей в дальнейшем. Поэтому эффект телегонии еще называется эффектом первого самца, в частности в медицине. Вкратце об истории науки телегония. Явление телегонии обнаружил в XIX веке приятель Чарльза Дарвина лорд Мортон. Он скрестил чистокровную английскую кобылу с жеребцом зебры. Потомство тогда не получилось, но чуть позже, когда он ее уже скрестил с чистокровным уже английским жеребцом, кобыла принесла жеребеночка с явными следами полос на крупе, как у зебры. И вот это явление лорд Мортон назвал телегонией, от древнегреческого «теле» — далеко вдали, и «гонос» — род рождения, происхождения, то есть дословно «вдали рожденный». Наука о телегонии была популярна на рубеже 19-20 веков, когда селекционеры всего мира проводили бесконечные опыты с домашними животными с целью подтвердить открытие Мортона. Опыты современников Чарльза Дарвина, профессоров Флинта, Феликса Ладантека подтвердили данное явление. До 1960-х годов исследования ученых разных стран мира установили, что явление телегонии проявляется и у людей, причем в гораздо более ясно выраженной форме, чем в мире животных. Причем оказалось, что наследуются не только внешние признаки первого полового партнера, но и также передаются и болезни, включая психические и генетические нарушения. И вот как только к этому выводу подошла зарождающаяся тогда наука о телегонии, открытие телегонии было спрятано от общественной огласки, были засекречены все результаты экспериментов, которые подтверждали данные факты, книги, написаны на эту тему. Все было постепенно уничтожено. И даже была найдена и внесена в энциклопедию такая удобная фраза, якобы явление телегонии не подтвердилось. И вообще телегонию объявили лженаукой. Но, как говорится, нет ничего тайного, что не сделалось бы явным. И вот во второй половине XX века на территории Советского Союза стали проводиться массовые международные мероприятия, спортивные олимпиады, фестивали. И вот после Олимпиады 80 стали нередкими факты, когда наши русские девушки стали рожать от белых, генетически здоровых своих мужей, детей, не похожих на родителей, то есть темнокожих и метисов. Хотя поблизости уже никаких представителей других рас не было. Стали выяснять, оказалось, что причиной появления этих детей была внебрачная связь с представителями других рас, происшедшая какое-то время ранее. Известны случаи, когда за грехи матери расплачивалась дочь, которая рожала ребенка негроидного вида, хотя ни разу в жизни не видевшая негра. И также известны примеры, что в третьем поколении проявлялся эффект телегонии. Множество ученых по всему миру проводили и продолжают проводить исследования по данному вопросу. Вот в науке XX века появилось даже целое направление — волновая генетика, которая косвенно подтвердила данное явление. У нас этим занимаются ученые Горяев и Тертышный. О телегонии, так же как о реальном явлении природы, высказывается и расолог Владимир Авдеев. Существуют и другие исследования других ученых, генетиков, биологов. Акушеры сталкиваются с этим непосредственно в своей практике. Но давайте посмотрим, что происходит сейчас в современной науке. Традиционная наука не может объяснить эффект телегонии. А почему? Потому что имеет неполную картину о процессах и явлениях живой природы. В частности, того, что собой представляет человек.
Современные исследования все чаще подтверждают тот факт, что физическое тело является только частью структурных составляющих человека, и по некоторым утверждениям составляет только 5% от того, чем на самом деле является человек. Остальные тела и процессы невидимы обычным зрением, так как происходит на других структурных уровнях сущности человека, но они вполне реальны и материальны. И это подтверждают современные приборы и такие методы, как метод Кирляна, газоразрядная визуализация, спектральный анализ, различные методы фиксации ауры и другие. Именно с этих позиций говорит о телегонии русский ученый Николай Левашов, который в своих работах «Последнее обращение к человечеству. Сущность и разум» он разъясняет процессы, происходящие на других, невидимых нам уровнях сущности человека, в частности, при близости мужчины и женщины. Во время близости между мужчиной и женщиной происходит мощный контакт не только на физическом уровне, но и на уровне их сущностей. Мужчина как бы программирует женщину на рождение потомства от этого конкретного мужчины, закладывая мощный отпечаток своей сущности на сущности женщины. Таким образом, при понимании, что собой представляет человек, становится понятным и сущность явления телегонии. Явление телегонии распространяется на всю живую природу, то есть касается любого живого существа. Поэтому голубятники, собаководы давно об этом явлении прекрасно знают. Но скажите же, почему об этом мало знают все другие? А если и слышали, то не принимают всерьез. Да так как об этом мало кто говорит. Вы это сами прекрасно понимаете. То есть либо говорят полуправду, или преподносят целенаправленно как миф или как чудо. Вот, например, в передаче «Моя семья» как-то показали, что белая женщина, она первоначально жила с негром, и потом вышла замуж за белого и родила от него негритеночка. Они пришли на передачу, и это преподнесли как чудо. То есть вот задумайтесь, для чего механизм этого чуда, так сказать, в кавычках, от нас скрывают. В школах также этому не учат, наоборот же, вот уже говорилось, вводят уроки секс-просвета, где рассказывают о том, какие существуют позы, как защититься от болезней при занятии сексом, как победить свой стыд и прочее. То есть вот об этом, обо всем говорят нашим детям в школах, но никто не говорит о последствиях раннего начала половой жизни, то есть о телегонии. В учебниках нет этой важной информации. Дело в том, что, то есть вот самого главного и полную правду не говорят. Дело в том, что полноценное созревание, полнейшее созревание человека происходит примерно к 25 годам. Подросток, он должен быть занят чем? Он должен быть занят наполнением себя мировой культурой, приобретением знаний, умений, трудовых навыков. А подросткам навязывают свободу секса и ранее беспорядочные половые связи. То есть что происходит? Молодежь целенаправленно решает возможности развиваться гармонично именно в то время, когда молодому человеку необходимо развиваться. То есть что происходит по сути? Молодежь как бы целенаправленно задерживают на стадии их развития на уровне разумных животных. Все проходят через эту стадию в своем развитии, когда инстинкты преобладают в действиях человека. И человек не может их контролировать. И делают все возможное для того, чтобы молодежь в своей массе не смогла перейти на следующую стадию, на стадию, собственно, человека, когда человек уже в состоянии контролировать и управлять своими инстинктами. Навязывание молодежи раньше времени секса равносильно насильственному раскрытию цветка, который должен созреть и раскрыться сам. Переключившись на секс, человек не успеет сформироваться полноценно и развиться психически. И никогда не испытает таких глубоких эмоций и чувств, как человек, созревший полностью, как цветок, созревший и раскрывшийся сам, естественным образом. И девушка, и молодой человек, они должны созреть для пробуждения в них настоящего, глубокого чувства любви. И об этом, обо всем прекрасно знали и знают те, кто внедряют программы по разврату и растлению нашей молодежи. И невежество массовое в этом вопросе культивируется целенаправленно. Ведь если бы только молодые люди знали правду, они бы вели себя совершенно по-другому. И давайте посмотрим, ведь еще совсем недавно уровень нравственности в нашей стране был достаточно высоким.
в годы Великой Отечественной войны ученые Третьего Рейха, которые занимались исследованием вопросов Евгеники, исследовали угнанных на работу в Германию девушек славянских в возрасте от 18 до 20 лет. Оказалось, что 90% из них были девственницами. И победой того русского народа было доказано, что в принципе невозможно победить народ с такой высокой нравственностью. Данный пример показывает, какая высокая нравственная основа заложена в генетике нашего народа. И она уходит корнями в наше далекое прошлое, к традициям наших предков. Традиции наших предков основывались на понимании законов природы, наследственности и генетики. И именно знание и соблюдение этих законов в протяжении десятков тысяч лет позволяло нашим предкам сохранять свое генетическое здоровье и сохранять свои роды от вырождения. В традициях наших предков было соблюдение нравственной чистоты и существовал свод законов о целомудрии и наследственности, так называемые законы Рита, или законы о чистоте рода и крови. Наши предки знали, что от гулящей девушки не бывает хорошего потомства, так как знали, что первый мужчина в жизни девственности оставляет на ней отпечаток, свой образ энергетический, оказывающий безусловное влияние на всех будущих детей, которых она родит. Так вот, с давних лет на Руси говорилось: «Береги честь с молоду». Когда родители жениха искали невесту для своего сына и приходили к родителям девушки, то первый вопрос их был: «А чиста ли девка ваша?» То есть родителей жениха интересовало, была ли девушка замужем, не несет ли она образ другого мужчины, болел ли кто в их роду серьезными заболеваниями. То есть все это их интересовало, потому что для того, чтобы их род продлевало полноценное потомство. В славяно-арийских ведах говорится: «Не допускайте чужеземцев к дочерям вашим, ибо совратят они дочерей ваших, и растлят души их чистые, и кровь расы великой погубит. Ибо первый мужчина у дщери оставляет образы духа и крови. Чужеземные образы крови из детей человеческих светлый дух изгоняют, а смешение крови приводит к погибели, и сей род, вырождаясь, погибает, не имея потомства здорового, ибо не будет той внутренней силы, что убивает все хвори и болезни». То есть происходит полное разлаживание иммунной системы человека. Из этого текста мы видим, что законы Рита запрещали межрасовые союзы людей белой расы с представителями других рас. И эта рекомендация основана на понимании процессов, происходящих на уровне генетики и структур сущности человека, так как четко говорится, что первый мужчина оставляет образы духа, то есть на сущности, и образы крови, то есть в генетике. А задача наших предков и была как раз сохранить чистоту белой расы, ее здоровье генетическое, здоровье своих потомков. Существует исторически достоверная закономерность, что народы, погрязшие в блуде, быстро вырождались и исчезали с лица земли. Многие поколения предков издревле воспитывали в наших детях уважительное и бережное отношение к нравственности и к девственности, сохранение которой до вступления в брак считалось одной из важнейших нравственных и этических ценностей общественного уровня значимости. И женщина, если она хотела вести разгульный образ жизни, она подвергалась стерилизации для того, чтобы, то есть если она этого желала, пожалуйста, ей никто не запрещал. Но передавать болезни своим детям она не имела права. Также у нас существовал у предков такой закон, что если мужчина изнасиловал кого-либо, то есть за любое изнасилование мужчина кастрировался полностью. Почему? Потому что его ген несет в себе ген насилия, гены его несут ген насилия, который передается по наследству. И этот тоже мужчина не имел права передавать болезни своим предкам. Раньше к выбору спутника жизни подходили очень ответственно, и наши народные традиции требуют от юноши и девушки долгого знакомства перед тем, как вступать в брак. И у нас веками существовал обряд обручения, когда жених и невеста, они считались молодые женихом и невестой, и в это время ближе узнавали друг друга. Хотелось бы просто такой подчеркнуть момент, что наши предки воспитывали будущих матерей, девушек, не пустыми запретами,
а через понимание и через обретение ответственности за свою будущую семью. Девушек готовили и специально обучали для того, чтобы она стала в будущем хорошей женой и матерью. Кстати, откуда пошло слово «невеста» и кто такая Веста, вы знаете? Да, Веста — это девушка, которая обученная к замужеству, то есть ведущая, знающая премудрости супружеской жизни. И только после приобретения девушкой таких знаний она получала шанс стать женой. То есть невест замуж не брали, то есть если брали, то такое дело называлось браком. И даже существует пословица, что хорошее дело браком не назовешь. А если брали, то это уже считалось женитьбой. Когда в традициях наших предков было соблюдение нравственной чистоты у людей, когда люди общались в первую очередь на духовном уровне, когда влюблялись в человека, а не в самку или самца, то и отношения между людьми были совершенно другими. И в человеке ценились прежде всего его качество, его содержание, его духовное наполнение, его суть. Наши предки знали, что такое любовь, когда она возникает. Знали, что любовь — это гармония двух душ, гармония между сущностями на всех уровнях. В состоянии гармонии между сущностями на всех уровнях происходит мощный контакт и взаимообмен качествами, который сопровождается этими неповторимыми ощущениями, называемыми любовью. Вот поэтому соединялись люди молодые, примерно одинакового уровня развития. И жили душа в душу, то есть даже живут душа в душу, что означает соединение двух гармоничных друг другу сущностей. И в таких союзах муж и жена хранили верность друг другу, так как любили друг друга, ценили, уважали. И у них рождались здоровые, гармоничные дети. Уровень знания и понимания наших предков, понимание природных процессов у наших предков был достаточно высоким. И они понимали, что от генетики родителей, от уровня их развития, от высоты и глубины, от силы их чувств друг к другу зависит то, какие у них будут дети, какие рождаться дети. Поэтому уделялось большое внимание полноценному, своевременному, гармоничному развитию подрастающего поколения и выбору спутника жизни, подходящего на всю жизнь. Тот образ жизни, то, как жили наши предки, составляет очень большой контраст с тем, что происходит в нашем обществе сейчас. Мы видим, что происходит смешение рас, передача психических и генетических патологий, болезней. Все это направлено на вырождение генетики русов. И только там, где сохраняются традиции наших предков, сохраняется здоровье населения, физиологическое и психическое. Например, самая высокая смертность и самая высокая рождаемость, самая низкая детская смертность и ничтожный процент наследственной патологии наблюдается сейчас в Кабарде, Карачаево-Черкесии, Калмыкии, потому что там в силу национальных и религиозных традиций практически нет добрачных и внебрачных связей. Вот в основе высокой нравственной культуры, которую имели наши предки, были определенные качества, заложенные в генетике нашего народа. И в заключение своего доклада я хотела бы обратить ваше внимание снова на одно из таких качеств, на целомудрие. Это прекрасное качество сейчас, к сожалению, забыто, но оно стоит того, чтобы его возродить, так как имеет определенную ценность в развитии человека и в продолжении его рода. Целомудрие — это понятие гораздо более объемное, чем просто воздержание от сексуальных отношений до и вне брака. Это определенное состояние души и организма человека, отражающее чистоту его мыслей, желаний, действий. Это особое отношение к миру, определенное мировоззрение, сохраняющее нашу целостность и дающее человеку возможность гармонично развиваться и созреть для прихода настоящей любви. Поэтому хранящееся в душе русского народа целомудрие не есть признак отсталости от якобы цивилизованного мира, а есть признак истинной цивилизованности, идущей из глубины веков, и осознанная забота о генетике будущих поколений. На этом я хотела бы закончить свой доклад. Я надеюсь, что у вас появилось понимание по данному вопросу. Хочу лишь сделать акцент на том, что
только знание и понимание реальных природных процессов позволит нам видеть реальные последствия своих действий и принимать в своей жизни осознанные решения. Благодарю вас за внимание, благодарю всех, кто слушал и размышлял.